Скажите, пожалуйста, если бы у вас была возможность обратиться к генеральному прокурору Украины, что бы вы ему сказали? Я бы ему сказал, что фабрикация уголовного дела следователем карманом ВВ полностью сфальсифицирована, так как на протяжении всего следствия не было не проведены ни одной очной ставки между Черноком и мной, также со, с остальными подозреваемыми. Все ходатайства были отклонены. Исчезновение видеокассет из материалов дела, там где пьяный Чернак во время проведения очередного следственного действия оговаривал меня, Рафальского. Не указаны следователям точных дат, якобы совершенных мной преступлений. И были ли они вообще эти преступления совершены. Выступление судья Гурина в суде, которое я только что вам озвучивал. Обвинительное заключение не соответствует требованиям статьи 223 УПК Украины. В обвинительном заключении не указано, что перепроверялись показания осужденных, чем нарушили статьи 64, 74 и 223 УПК Украины. Ни одна из экспертиз не подтвердила вины осужденных. И это самое главное, что все экспертизы, которые были проведены, ни одна экспертиза не подтвердила то, что, э, чем руководствовался следователь карман ВВ. Вот. И также все изучающие материалы дела по номеру 73447 просто невозможно не увидеть по приказу того дела, кто разбирается в уголовных делах.